Привет, ребята! С вами я, Звездочка. Ой, Звездочка, ты уже встречаешь моих зрителей? Молодец! Да, смотрите, у меня новый наряд. Надеюсь, он вам нравится. Да, и я надеюсь, что вам понравится новый наряд Звездочки. И сегодня я планирую сделать, мы со Звездочкой, вернее, планируем сделать ремонт во всех комнатах. Мы немножко тут уже в ванной начали ремонт, и поэтому просто покажем вам, нравится ли наша ванная. Да. А вы нам потом напишите в комментариях, кому понравилась наша ванная комната. Ну, видите, как у нас тут все теперь как у принцесс. И, а мы с вами сделаем прихожую. Но для этого нужно сходить в магазин. Да, Звездочка, ты права, нужно сходить в магазин, прикупить мебели. Так, мы покупаем торшер. Кстати, мы в ванной забыли установить торшер. Мы сейчас при вас его установим. Так. Так, что нам понадобится? Нам понадобятся две вот такие лампы. И нам понадобятся сейчас диваны. Например, вот такие. Пошли, Звездочка. Пошли. Ох, как мне не терпится осмотреть дом, когда мы закончим ремонт. Мне тоже. Ладно. Вот тут мы устанавливаем торшер. 9. Так. Устанавливай торшер. Сейчас мы туда дошли. Так. Вот мы устанавливаем сюда светильник. А вот наша прихожая. Бодочка, пошли. Да, вот наша прихожая, где мы сделаем тоже небольшой ремонтик. Вернее, такой довольно, можно сказать, довольно... тут уже есть светильник, ладно. Тогда поставим сюда вот сначала наши новые диваны. Один вот сюда. А другой слева. Вот сюда. А теперь поставим около этих диванов по торшеру, потому что если кто-то вечером придет с прогулки, не помещается. Так, ладно, подвинем диван. Тогда и этот тоже подвинем. Только в другую. Теперь торшеры должны поместиться. Раз. Два. И теперь выбираем цветовую гамму. Вот, Звездочка, ты говори, какой цвет. Вот так попробуй. Ничего, но посветлее надо. Вот такой. Да.
Вот такой, да? Да, и горошки. Ну, неплохо. А здесь зеленый. Зеленый какой? Такой? Нет, посветлее. Потемнее, точнее, посочнее немножко. И немножко не такой зеленый. Вот такой зеленый. Хорошо. Да, вот такой орнамент. А на полу давай коврик сразу. Ну, выбери коврик. И мы сейчас выберем цвет. А цвет коврика. Цвет коврика, я не знаю, можно вот так вот потемнее. Ну, ребята, кому нравится наша новая прихожая, ставим лайки и подписываемся на канал. Да. А в моей комнате мы уже делали ремонт. Вот теперь у нас такой стал дом более красивый. Будем надеяться, что он вам нравится. Как и нам. Пока-пока. Да, бай-бай, ребята.